Құрметті достар, біздің yayınımız devam etеді. Evet, ve tek şimdi Ali'nin beraber biz Kırım'ın Erbur köşesi hakkında laf yürüsettik. Bilemiz ki Kırım'ın Erbur köşesinde pek istidatlı insanlar yaşar. Karasu Bazar'da. Evet, Karasu Bazar'da... Hem de Cankoy'da yaxşı Evet, örneği dostlar. sen Karasu Bazar'da yekanesin ya da senden başka istidatlı insanlar var. Yo, menden daha istidatlı insanlar var yani. Men eminim bu daha istidatlı insanlar mutlaka biz bugün laf yürüsetken yarışta iştirak eteler. Yani sevgili dostlar, bugün biz meraklı bir yarış festivali hakkında laf yürüseteceğimiz ve şu cümleden bizim stüdyamızda misafirler geliniz güzel bir sohbetini geçirerek Ali misafirlerini takdim edelim. Demek, құрметті достар, Қырым Cumhuriyeti'nin Halklar Dostluğu Evi Müessesesi'nin cemaat teşkilatları ile işbirlik bölümünün rehberi Gülçer Hanım Zekeriyeva ve onun yanında Kırım Cumhuriyeti'nin Halklar Dostluğu Evi Müessesesi'nin baş usulcusu Zarema Hanım Sırlı. Selamun aleyküm. Selam. Sabah şerifleriniz mübarek olsun. Nasılsınız? Her şey yakşı mı? Şükür Allah'a her şey Sabahınız yaxşı. yakşı mı başlandı? Pek yaxşı. Sağ olun. Крым нахмелері. Сразу перейдем к основной теме Крым нахмелері. Хотелось бы узнать, что это за конкурс. Расскажите, пожалуйста, нам о нем. Ну, в этом году, как мы уже вместе с вами освещали этот проект, Дом дружбы народов Республики Крым начал большой проект, который называется «Фестиваль-конкурс крымско-татарской культуры». В данный момент мы проводим региональные туры по всему Крыму, которые проходят. И хочу сказать, что лауреаты этих региональных туров станут участниками большого республиканского крымско-татарского фестиваля-конкурса, который называется «Кефе-Гулери». И пройдет он в этом году в Феодосии в октябре месяце. О целях главных и о наших задачах, которые мы преследуем, проводя этот проект, расскажет наша Зарема, которая является бессменной ведущей этих конкурсов. Она всегда на сцене, и самые главные цели она светит. Ну, самой основной целью фестиваля-конкурса является, конечно же, сохранение и развитие крымско-татарской культуры. Мы сегодня наблюдаем, как наша культура берет немножечко оттуда, немножечко с Европы, получается стилизованные номера. Но наш фестиваль направлен именно на фольклор, на развитие фольклора, именно народное искусство. Да, конечно, мы хотим сохранить, и наша молодежь должна это обязательно знать и передавать из поколения и в поколение. Да, очень примечательный тот факт, что на сцене, когда мы проводим и в регионах, и вот в Симферополе проводили региональный тур, на сцене в основном это детские коллективы, это юношеские коллективы. И очень радостно, что дети знают наши народные истоки, крымско-татарскую культуру, крымско-татарское искусство. Они это развивают, они это любят. Когда выступают дети на сцене, лица светятся радостью. И я хотела отметить особенно тур, который прошел совершенно недавно в Симферополе. Это было 11 августа. Он проходил в прекрасном концертном зале Крымского инженерно-педагогического университета. Все участники, а их было более 50, показали свое искусство, свой талант на сцене. И даже были такие выступления, когда жюри, о котором мы еще скажем отдельно, жюри приветствовало стоя, аплодировали стоя. Я думаю, это большое достижение для наших молодых, можно сказать, коллективов, которые показывают не только свои таланты, но и показывают то, что они любят и знают свои народные истоки. В каких регионах уже прошли отборочные этапы и какие требования предъявлялись к участникам? Ограничен ли возраст? Этапы у нас прошли, это 2 региональных тура. Первый состоялся в апреле месяце в Раздорненском районе. Второй этап был в городе Симферополе, где приняли участие не только коллективы Симферополя, но и Симферопольского района. Кстати, приезжали также коллективы и из города Севастополя, с Белогорского района были участники, с Бахчисарая были участники. Наши требования к участникам, это, конечно, мы делаем, как уже сказали, ориентир на
народное исполнительство, народное искусство. Возраст наших участников не ограничен. Это может быть и совершенно юный малыш, так скажем, и участники преклонного уважительного возраста. Опять-таки подтвержу свои слова примером. Когда мы проводили тур в Раздольнинском районе, у нас на сцене звучала прекрасная старинная народная песня крымско-татарская. Исполняла ее, я сейчас не смогу назвать его фамилию и имя, но это было прекрасное исполнение, и возраст этого участника был 76 лет. Когда мы готовили Симферопольский региональный тур, поступил мне такой звонок от Гафаровой Пемпе, которая проживает в селе Гвардейском. Ей 85 лет, и она очень пожелала принять участие в нашем конкурсе. Она исполняет народные песни, сама пишет эти песни. Было огромное желание принять в этом конкурсе. Мы очень ее ждали, но, к сожалению, видимо, по состоянию здоровья она не смогла приехать. Но нужно отметить, что люди отзываются на наше приглашение принять участие в конкурсе. И здесь нет никаких ограничений в возрасте. Это является особенностью нашего фестиваля. Ага, Отличием. А вы все-таки по большей степени ближе к участникам, потому что вы все-таки как ведущие, закулисная жизнь, так сказать. А какое вот их ощущение, да, вот У как вас они какие волнуются, впечатления ваши от участников? впечатления? Общались ли вы с участниками, что они переживают, что они чувствуют? Ой, это непередаваемое ощущение, конечно, когда видишь закулисье, да, жизнь закулисную, это дети все дрожат, трепещат от переживания, волнуются, их руководители до последнего внедряют им что и как и почему. И вот они уже выходят, и мы видим результат, конечно же, это неотразимо, да. Дети счастливые, радостные, эти глаза счастья, да, и еще одной нашей неотъемлемая наша часть нашего фестиваля – это наши партнеры, которые поддерживают наш фестиваль и дарят памятные призы нашим лауреатам и дипломантам. И поэтому эти дети, когда получали призы, эти глаза светились от счастья, и мне кажется, это незабываемое ощущение. А дети волнуются, а взрослые участники? Взрослые участники? А взрослые, я вам скажу, родители в зале с телефонами также переживают за своих детей. И это их гордость, что они именно с нашей культурой выходят на сцену. И мне кажется, что это действительно гордость для родителей. И если Зарема Ханум работает больше с участниками, как вы говорите, за кулисами, то я больше сталкиваюсь с руководителями. И я хочу сейчас сказать огромное спасибо, огромная благодарность руководителям коллективов, сольных исполнителей, педагогам за то, что они готовят таких прекрасных, будущих, талантливых исполнителей. И хочу сказать еще огромное спасибо им за то, что они вместе с нами переживают за результаты наших мероприятий, наших конкурсов. Даже бывает такое, что они нам подсказывают, ведь проект молодой, мы только в этом году начали работать с ним. И многие руководители, которые с большим опытом, большие профессионалы, они нам даже и подсказывают в какой-то момент. За это мы их благодарим и думаем, что в дальнейшем будем совместно еще больше работать. Гульчер Ханум, кто вошел в состав жюри? О жюри мы бы хотели сказать отдельно и также поблагодарить жюри. Это большие профессионалы своего дела, это большие мастера. И хотели бы их назвать. Это Зарема Ханум, Зарема Бекировна Меметова, это Юнус Итаблаев, заслуженный артист Украины, заслуженный артист Крыма. Это Зарема Алиева, вы, наверное, знаете, руководитель известного нашего ансамбля «Сельсибиль». Это Идея Усиновна Шаменова, которая руководит Центром народного творчества «Орнек». Рисуль Халилов,
Вот у нас есть такая номинация «Художественное слово», и мы пригласили заслуженного артиста Республики Крым Рисуля Халилова, и он нам помогает в этой работе. Огромный им поклон, огромное им спасибо за то, что они уделяют свое драгоценное время для нас. И хочу отметить, что совершенно бесплатно работают, помогают и вносят свой посильный вклад в развитие нашей национальной культуры. Жителям каких районов ждать вашего приезда в ближайшее время? Куда собираетесь? Следующим нашим этапом это будет 15 сентября, иншалла, город Джанкой. Поэтому мы всех, Не Белогорск, а Джанкой. всех желающих принять участие приглашаем, конечно же, 15 сентября город Джанкой. А для этого, чтобы принять участие в нашем фестивале, для этого нужно заполнить образец заявочки, который находится в положении. А положение можете найти на сайте Дома дружбы народов ddnkrymyan.ru. Вот. Также там все расписано, там можно все подробно узнать о фестивале, о правилах участия в нашем фестивале. Вот. Заполняя эту заявочку, отправляете на электронную почту Дома дружбы народов, и уже могу сказать, что набор открыт. Просим, приглашаем принять участие. Принять участие могут участники в 6 номинациях. Это народная хореография, народный вокал, инструментальное искусство, художественное слово, декоративно-прикладное искусство и этнографические коллективы, то есть с показом обрядов крымско-татарского народа. Это инсценировки именно, полноценные. Да, фрагменты обрядов, да, занимающие не более 10 минут. Да. Это прям вот уже артисты. Это прям Были уже именно такие у актеры, нас, да, участники, показывающие, например, ханаги джессы, очень распространенные, очень популярные, вот, где можно раскрыть полностью, да, всю подготовку невесты к свадьбе. Есть и постановки «Наврез Байрам». И «Наврез Байрам», да, были у нас тоже. За эти 2 этапа был ли какой-то такой участник, который, конечно, безусловно, все по-своему уникальны, да, но, возможно, какой-то, который оставил какое-то неизгладимое, да, впечатление, и самый маленький участник уже выявлен, самый младший этих этапов? Так же, как я сказала, вот от наших партнеров, да, которые помогают нашему фестивалю, самым юным участницам получилось так, что это были девочки. Наш партнер Эльвина Фес вручила фески нашим и самым юным участницам. Ну, а самый вот в Раздольнинском районе это была девочка, которая исполняла народную песню. Ей было, если я не ошибаюсь, 6 лет. Да. Да. А в Симферополе мы надеемся, что это в будущем мы назовем открытием, нашим открытием, прозвучало на сцене новое имя – Хатидже Суфиянова. Это девочка с прекрасным голосом, с прекрасным произношением, именно на родном языке, исполнила песню народную и, знаете, заняла во многих сердцах незабываемое место такое. Действительно, ее исполнение было прекрасным. Девочка с ограниченными физическими возможностями, но несмотря на это, она решилась, она приняла участие, и я думаю, что вот именно она без каких-нибудь ограничений по нашему конкурсу, по нашим требованиям, непременно станет участником республиканского фестиваля. Также запомнилась всем, и мне кажется, смотря на нее, надо действовать, идти дальше. Ну, я уже слышал, да, я слышал о ней, мне уже рассказывали. И я надеюсь, в дальнейшем, действительно, как вы сказали, открытие этого фестиваля. И, возможно, мы еще не раз услышим ее на больших сценах. Иншаллах. Çok sağ olun, что пришли к нам, что открываете новые такие замечательные таланты. Не последний раз, я думаю, мы общаемся об этом конкурсе, ждем вас с новостями, с новыми талантливыми участниками и, конечно же, желаем успехов в дальнейших этапах этого замечательного конкурса, фестиваля.
Çok Çok sağ sağ olun. olun. Çok sağ olun, Geçmiş kelganiniz uchun xayrli kunlar sizga tilaymiz. Sizga da xayrli kunlar. Urmeli do'stlar, bizim yayınımız devam etti. Nevbetdeki qismga da diqqat ayırmağa teklif etamiz. Evet. Neler olacak? Мирахлы bir lifha печенье hakkında. Yani haberlerinizde şimdi печенье ile Kahvelerimizni şimdi İçseniz. kahveler uzun barıp pişirelim hürmetli dostlar. Yayınımız devam etti. Pechenye hakkında şimdi Nevbetdeki levhamızı seyir edecekmiz.